Ребятушки, всем здорово. На ремонте у нас робот-пылесос Xiaomi с проблемой протекает. Он уже написал маленький зверек. Сейчас он выключен, и вот, соответственно, начинает немножечко, ну даже немножечко, а уже прилично капает. Ну, будем разбирать, смотреть. Уже забрали пылесос, короче, проблема вот в этом клапане. То есть он не держит и пропускает воду. Сейчас поменяли, новый поставили, соберем, будем тестировать. Недержание у нашего зверка устранено. Как видите, вода вон в контейнере. И ничего нигде не капает. Все, уже его покатали по комнате, все отлично, все хорошо. Можно отдавать клиенту.